Всем привет! В сети очень много разных уроков по монтажу, по работе со звуком, но в основном они поверхностные, и мне кажется, что то, что сегодня я вам расскажу, будет наиболее интересным, потому что я практик. Давайте немножко познакомимся. Меня зовут Андрей Афанасьев, я кинорежиссер, режиссер телевидения. Работаю в профессии очень долго, и так как-то получилось, что называется, в жизни, что я монтирую сам всегда. То есть, начиная там с середины 90-х годов, когда еще не было даже и нашего любимого нелинейного монтажа, был монтаж линейный. Вот, тогда уже я сидел в аппаратной 1, мне это нравилось. Вот, так что опыт работы и на съемочной площадке, и в аппаратной у меня есть, и он большой. Сегодняшний урок – это работа со звуком в премьере. Для этого я на таймлинию выложил запись рабочего урока, который у нас был. Сейчас поменяем масштаб. Снято в 4К, поэтому так. Вот теперь смотрим. Вот у нас есть таймлиния, на которой расположен звук. Слушаем. Здравствуйте, меня зовут Елена. Смотрим на аудиометр, и звук у нас достаточно тихий, где-то в районе минус 18 дБ. Телевидение более 10 лет. Это мало. Давайте запомним, что средние показатели должны быть где-то минус 6, минус 7 дБ. Поднимаем. То есть вот этот уровень минус 6 дБ. Поэтому на таймлинии есть очень простой инструмент. Вот так вот мышкой зацепив, мы можем двигать вверх-вниз уровень звука на звуковой дорожке. Соответственно, мы сразу видим здесь, на сколько децибел у нас поднимается уровень звука. Я работала в разных форматах. Я работала Еще поднимаем. в новостях. Вот чуть-чуть многовато. Делала реалити, работала в travel-проектах. Примерно такой уровень звука нам и понадобится. Да. Иногда, а даже зачастую в студиях, в которых вы пишете, звук, возникают какие-то посторонние шумы механического плана. То есть это может быть работает кондиционер не в вашем помещении, а где-то выше. На улицах может быть монотонный какой-то шум, связанный с шумом города. Избавиться от этого постороннего шума достаточно легко с помощью программы Adobe Audition. Итак, что мы делаем? Первое. Мы сначала выходим на самые первые кадры нашей записи. Итак, смотрим на нашей таймлинии. Вот, если немножечко увеличить и послушать. Мы слышим посторонний шум. Этот шум можно убрать. Но, чтобы этот шум убрать, нужен нам отрезок не менее 5 секунд. Вот сейчас в данный момент мы видим, что у нас есть такой отрезок. И вот этот отрезок называется звуковым паттерном. Для того, чтобы начать работать в программе Audition, мы на таймлинии кликаем правой клавишей и в меню находим «Открыть в Adobe Audition». Открываем. Многие задают вопрос, почему, например, нужно монтировать именно в премьере, а может я выберу Sony Vegas или какую-то другую программу. Удобство семейства Adobe состоит в том, что вы можете одновременно экспортировать звук, графику. То есть, работая в основной программе на монтаже, вы можете переходить в Adobe Audition, можете сделать титр в Photoshop. Мы, значит, выходим на таймлинию и смотрим. Вот он у нас шум. Вот это звуковой паттерн. Мы ставим метку. Метки ставятся точно так же, как во всех программах семейства Adobe Audition. In, out, in, out. Итак, вот мы выделили Shift-P. Таким образом, Shift-P. Программа Adobe Audition запоминает вот этот отрезок. То есть мы выделяем in, out на всю таймлинию. И применяем теперь, включаем Noise Reduction на всю таймлинию. Вот показатель, примерно 50%. Слушаем. Так, еще раз кратко нужно представить. Как видите, вот этот назойливый шум низкочастотный, он ушел. Загружаем. Обработка. Теперь смотрим, например, вот возникает какая-то пауза. Вот как мы видим, вот здесь практически этого шума нет. То есть мы его не слышим.
решения. Он должен быть очень... Таким образом, мы и избавились от низкочастотного шума. Каким образом нам сохранить так, чтобы этот звук у нас остался на таймлинии в примере? Мы выделяем наш фрагмент, так, и сохраняем. Ctrl-S. Звук сохранился. Переходим в пример. Теперь мы видим, каким образом работает состыковка программ Premiere и Audition. То есть звук уже здесь сохранился. Если вам впоследствии нужно вырезать какие-то еще огрехи, связанные с оговорками, бывают щелчки, помехи работы микрофона, и это все удобно делать опять же в Adobe Audition. То есть если мы выходим снова, так, клип загрузить в Adobe Audition, загружается, мы снова открыли, и возникает пример вот такой момент. Сейчас чуть-чуть покрупнее сделаем. Зачастую влажность во рту у диктора поражает вот такие звуки. Они короткие, их достаточно просто убирать. То есть мы тоже выделяем вот этот кусок. In, out. И дальше просто убираем этот звук до 0. Таким образом, мы видим, что звук у нас исчез. Таким же образом, если на нашей записи есть какой-то звук, посторонний шум, да, который у нас возникает, вот в данном моменте вот мы слушаем. Так. Вот, что-то стукнуло. Мы выделяем также этот кусок. In, out. И теперь убираем звук до 0. Звук исчез. Сохраняем. Ctrl-S. Выходим в пример. Все, звук у нас поменялся. И теперь у нас здесь со звуком все хорошо. Здесь же на таймлинии, по работе со звуком, на таймлинии в примере мы можем еще и микшировать звук. Это тоже очень удобный инструмент. Совершенно, да, можете, конечно, выходить в Adobe Audition, там это делать. Но, на мой взгляд, усилить какой-то звуковой фрагмент, подложить музыку и смикшировать ее можно просто, не прибегая к помощи программы Adobe Audition, а просто делать в примере. Для работы со звуком я выделяю звуковую дорожку и делаю ее немножко покрупнее. Так удобнее будет работать. Нажимаем на P, и у нас возникает инструмент Pen. Что мы делаем? Вот таким образом у нас расставляются метки. И эти метки, с этими метками мы можем поднимать уровень звука какого-то фрагмента. И, соответственно, понимаете, что вот здесь возник микшер. Плавное усиление звука. Сейчас представить, да, как, что, потом о чем мы поговорим, и поехали. Вот, например, вот этот пик. Вот возник, да? Вот этот пик. Хорошо. Хорошо, говорит диктор. Да? Мне, например, нужен вот этот кусочек сделать потише. Вот. И у нас убавляется громкость. Хорошо. Могу вообще убрать. Завершайте, просто раз и завершите. Вот. Практически не слышно. Вот таким образом, если мы расположим на другой звуковой дорожке музыку, да, точно так же можно регулировать уровень громкости диктора каких-то звуковых фрагментов и, соответственно, где-то усиливать музыку. Этот метод называется сведение голоса диктора и музыки. Для этого будет у нас отдельный урок. Вот. А на сегодня пока все. Всем спасибо. Встретимся на следующем уроке.